Угу. Как думаешь, горячая? Да, очень. Даже то, что я ее охладил? Да, все равно. Че, нет разве? Да нет. Ну классно, поздравляю. Ваня. Бывать прям много сразу, чтобы была крепкая по максимально. Пусть куется. Угу. Смотри, как в приближенной съемке. Не сказал бы, что прямо очень красиво, но все равно классно. Вот, покажи палку. Вот она, палочка отсюда начинается и туда идет. Она становится красной аж. Такой Угу. раскаленный. Правда. А вон они, эти волны в приближенной съемке. Каждые камушки видно, веточки. Вон эти камыши, горы. Небо голубое, оно в любой съемке небо. Каждый листик видно, хотя мы так далеко сидим от дерева. Очень. Посчитать можно прямо. Че, как думаешь, вытаскивать? Ой, какие виды. Да, все вытаскивай. Да, вытаскивай давай, сейчас я ее найду камеры. Вот, все, да. Эх, пропустил как ты в воду. Ну ладно, пофиг, не так уж это и важно. Смотри, из черного такое белое Ага, переливалось. сейчас я по-нормальному покажу. Ну, на камере не видно что-то. Но все равно. Зато в жизни наслажусь этой красотой. Я скую такую палочку, реально камни будет ломать. По-моему, это даже в лучшие видео зайдет. Потому что такая красота не каждый день может попасться.